Слава Иисусу Христу! Аллилуйя! Мир вам, дорогие, вы можете присесть. Слава Богу! Спасибо, прославление. Так чудесно быть вместе с вами. Аллилуйя! Чудесный Господь, правда? Чудесный Господь, и мы будем вникать в Божье Слово сегодня. И я благодарю Бога за служение Дениса. И он такую, знаете, начал уже хорошую волну. Я вообще благодарю Бога иногда, что наше Евангелие, оно не в стиле стендап. Понимаете, да? Потому что мы все-таки живем в этом таком обществе, да, в котором это все звучит, это все в эфире. И знаете, иногда нам нужно просто освободиться от всего этого культурного контекста, который, в принципе, не всегда соответствует истине, а просто смотреть на вещи прямо, смотреть на Евангелие прямо, смотреть на обстоятельства прямо. Я сегодня хотел с вами порассуждать над Божьим Словом. Вы готовы? Аминь. Скажите все, пожалуйста, аминь. Но прежде чем мы сегодня пойдем в Евангелие и будем рассуждать, я хочу сделать некоторые важные объявления, и услышите меня с первого раза. У нас приближается 7-й месяц, июль. Июль, скажите июль. И мы вынуждены и хотим и вынуждены сделать июль юбилейным месяцем. Что это значит? Это значит, в июле у нас некоторые служения, в частности служение прославления, будет проходить в урезанном виде. То есть у нас на сцене будет всего 2 инструмента и пару вокалистов. И почему? Я объясню почему. Потому что наша техническая команда, к служению, к которой мы привыкли, она просто выпахалась, она просто устала. И чтобы служить в технической команде, сегодня уже нужно быть профи, нужно быть технически подкованным человеком. Там нельзя просто с лету прийти и разобраться. Поэтому эта команда нуждается в людях, в верных людях, в посвященных людях. И сейчас ребята работают на пределе, и вот в этом году мы делаем такой духовный эксперимент. И я верю, что Бог нам поможет. Вы верите в эту церковь? Мы сделаем прославление весь июль по образцу средового молитвенного собрания. У нас будет акустическая гитара, у нас будет клавиши и несколько вокалистов, может быть, какой-то соло-инструмент. Давайте дадим возможность нашей технической команде хоть немножко отдохнуть. Аминь. И нашему прославлению. И поэтому, друзья, те, кто трудится в прославлении, давайте на 10 минут около сцены соберемся. Я хотел бы сделать небольшую текучку сразу после собрания. Хотел с вами поговорить. Я верю, что это будет благословенное время. Аминь. Потому что юбилейный месяц – это время свободы. Аминь. Давайте помолимся. Господь, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, что Ты сказал нам, что мы можем испытывать то, что благоугодно Господу. И мы не хотим, чтобы кто-то здесь выгорел, Господь, в служении. Мы хотим, чтобы все было благословенно, все люди были целы, Господь. Как написано, из тех, кого Ты мне дал, я не погубил никого. Бесконечно благодарны Тебе за наше прославление. Благодарны Тебе за нашу техническую команду, Господь, которая действительно самоотверженно трудится, Господь, на ниве Твоей. Господь, благодарю Тебя за юбилейный месяц, и пусть это будет великое время, благословенное время, и пусть наши драгоценные братья и сестры, кто трудится, отдохнут, Господь, а церковь пребывает в утешении и наставлении Господнем и умножается во славу Божью, и все да скажут аминь. И это хорошее место, чтобы поаплодировать Иисусу. И хочу сегодня с вами поговорить о Святом Духе, о Святом Духе. И знаете, я тут приболел где-то, может быть, неделю назад. И хочу вам сказать, что болеть в моем возрасте весьма противно. Ну, просто очень противно. Болеть плохо, быть здоровым хорошо. И Иисус дает нам благословенное здоровье. Аминь.
И вот я приболел, но еще что самое для меня ужасное, что в этой болезни я не мог ни читать, ни молиться. Вот знаете, как будто парализовало на несколько дней. И я думаю, Боже, что со мной? Я ведь столько лет верующий. Я столько лет читаю Писание. И последние годы читаю Писание по плану. И я так сильно об этом заявляю, и это исповедую, и стараюсь зарядить людей, чтобы они были в этом потоке. Но знаете, я как будто бы остановился. Не читать, не молиться. И что удивительно, Бог еще молчит. Знаете, вот обычно какие-то мысли есть, какие-то слова внутри, какие-то идеи, знаете, какое-то вдохновение. А здесь вот просто полное молчание. И я вспомнил слова Давида, который говорит: «В смятении моем я думал, что я отвержен от очей твоих». Знаете, такой период богооставленности. И знаете, это очень неприятное ощущение. Очень неприятное ощущение, особенно если ты пастор, если ты должен как-то вести церковь, как-то делиться духовной пищей и так далее. И вот, в общем-то, несколько дней я лежал и не пошел в среду на молитвенное служение, которое я люблю. И думаю, когда же Бог заговорит? И вдруг Бог дает мне вот это место Писания, которое я хотел бы, чтобы мы с вами прочитали. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 6-10 стих. Это часть разговора, часть диалога Никодима и Иисуса. Денис недавно упоминал это место Писания. И я хотел бы, чтобы мы снова в него окунулись. Вот. Удивительное место Писания, которое будоражит меня изнутри. И я верю, что Бог что-то хочет к нам сегодня проговорить. Поэтому, когда мы хотим поймать ветер, если мы видим, что может человек свидетельствовать о славе Божией, и через это будет дуть Дух Святой, мы говорим: пожалуйста, свидетельствуй. Аминь. И когда человек может о чем-то молиться или может что-то петь, пусть у нас постоянно дует этот ветер, ветер Духа. Аминь. Аминь. И смотрите, что хочу вам сказать, друзья. Значительно легче изучать доктрины. Это легко. Это теория, понимаете? Она нужна, несомненно. Я, несомненно, за то, чтобы все мы хорошо знали написанное, напечатанное Слово Божье. Я за то, чтобы мы знали напечатанное Евангелие, все евангельские истории, все притчи, все послания апостола Павла. Я за это. Но когда при этом в нашем знании теории ничего не дует, я чувствую себя ужасно. И поверьте, я чувствую себя фарисеем, но точно не чувствую себя христианином. Кто со мной? Давайте мы почитаем следующую главу из того же Евангелия. 4 глава Евангелия Иоанна Богослова. И тоже часть диалога. Часть диалога. Иисус разговаривает с женщиной, причем с самаритянкой, с самарянкой. Он разговаривает. Женщина была такой сомнительной репутацией. 5 раз была замужем и в 6-й раз имела отношения. Иисус говорит: этот 6-й, он твой не муж. Вообще очень удивительная женщина такая. Почему с ней Иисус разговаривает, удивительно. Хотя ответ очевиден, потому что Бог любит грешников. Я сказал, Бог любит грешников. И Бог не хочет смерти грешника. И вообще Библия написана грешным людям. Чтобы грешные люди познали истину
и стали праведными. Чтобы грешные люди через покаяние, через рождение свыше обрели божественную природу внутрь себя. Кто меня слышит на этом месте? Чтобы мы прошли этот, знаете, процесс обожения, обожествления. Иисус любит грешников, и Он разговаривает с этой грешной женщиной, Он говорит ей о глубоких вещах. И вот только один маленький эпизод из этого диалога. Иоанна 4 глава, 24 стих. Все со мной? Скажите аминь. Смотрите, написано: Бог есть Дух. Скажите это вместе. Бог. Так знаете, как-то неуверенно говорим. Да? Ну, потому что непонятно. Потому что непонятно. Мы привыкли говорить: Бог есть любовь. И это значит, Он любит меня. Это значит, Он за меня. Мы говорим: Бог есть свет, Бог есть свет, есть свет, есть свет. Но здесь говорится: Бог есть Дух. И дальше Он говорит: Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине, ибо таких поклонников Отец ищет себе. Господи, подними поклоняющуюся церковь в 21 веке. И я хочу вам сказать, да, мы что-то знаем о Боге. Мы знаем из теории Божьего Слова о Боге. Он такой, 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 милостивый, там, да-да-да-да-да-да-да, мы все это знаем. Но послушайте, когда я слышу, что Бог есть Дух, я также понимаю, что я имею дело с Богом, который все-таки является великой тайной. Он является непостижимым. И я не могу, знаете, ходить и направо-налево говорить, что я знаю Бога. Хоть я уже много лет верующий, больше половины жизни, я служу Богу, но я понимаю, что я имею дело с безначальным, с непостижимым, с личностью, которая находится в другом уровне бытия, понимаете, над нашей реальностью вообще. И Он не правит над этим миром, знаете, как какой-то просто царь. Да, Он называет себя царем и так далее. Но это просто другой уровень вообще бытия. Кто понимает на этом месте? Как можно встретиться с безначальным, с непостижимым и потом всех учить, понимаете, этим сухим доктринам? Слушайте, дорогие мои, нам нужно научиться слышать голос ветра, слышать голос Духа. Аминь. Потому что Бог есть Дух. Знаете, я все время замечаю, что Святой Дух как будто в тени остается, потому что это тайна, это непонятное что-то. Люди говорят о заповедях, люди говорят о том, как надо себя вести там. Люди говорят о каких-то принципах, но когда разговор заходит о Духе, мы просто как будто приходим в тупик. Потому что это не вписывается в наши алгоритмы. Это над нашими алгоритмами, это превыше, понимаете? Но мы можем постичь эту тайну, развивая свои отношения с Духом Святым. Аминь. Откройте со мной послание к римлянам. 14 глава, 17-18 стих. Я хочу, чтобы нам открылась, знаете, непостижимость, величие Божие. Мы так еще мало знаем с вами. Нам еще так мало открыто. И нам так нужно много еще познать. И люди говорят, что мы и в вечности будем познавать Его. И
Итак, давайте откроем место, которое более нам понятно, которое достаточно часто цитируемо с церковной кафедры. Римлянам 14, 17 и 18. «Ибо Царство Божие не пища и питье, но праведность, мир и радость где?» Все. «Ибо Царство Божие не пища и питье, но праведный мир и радость где? Во Святом Духе». И дальше он говорит секрет успеха. «Кто сим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей». Вот эта праведность, мир и радость, это все от Духа Святого, люди. Это все Духом Святым навеяло. Это все вот этот ветер. И, кстати, об этом Царстве Божьем Иисус сказал: ищите прежде Царство Божие, которое где? В Духе. Скажите, в Духе. Ищите прежде Царство Божие, которое в Духе. Сидишь, читаешь, запоминаешь, все чистишь там свою теорию. Да расслабься ты, наконец-то. И к этому царству Иисус сказал, которое в Духе, к нему все прилагается, дорогие мои. А мы становимся сухаретиками, некоторые, и думаем, почему ничего не прилагается? Да потому что ты сухаретик, теоретик. Я просто так благословен этим стихом. Но праведность, мир и радость во Святом Духе. Кто сим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. И сейчас я хочу поговорить с вами о преодолении проблем, которые встречаются в нашей жизни. У кого-то есть проблемы? 4 человека. Все остальные уже погрузились в рай. Я так рад за вас, аллилуйя. Давайте воздадим славу Богу. Мы затеяли здесь строительство с женой, с семьей. Каркасный дом строим, и у нас есть один брат, который самоотверженно трудится. Его зовут Святой Алим. Он работает, удивительно, денег не просит. И строит. И в первую неделю строительства он упал вместе с бензопилой, сломал себе ребро. В общем, у нас нет проблем никаких. Особенно у Алима. И если бы не голос ветра, я не знаю, что бы было бы со мной. Я бы просто умер бы от этого стресса. Но поскольку Дух Святой учил меня и учит все эти годы слышать этот голос ветра, голос Духа, я действительно сохранил внутри себя мир. И даже Алим сохранил внутри. И со сломанным ребром через пару дней пришел и опять начал работать. Удивительные люди есть в церкви, знаете. Да. И вот я хочу сегодня поговорить о преодолении проблем, и у нас они у всех случаются. И есть такой ветхозаветный герой, его зовут Самсон, скажи Самсон. Давайте о нем почитаем. Судьи, книга Судей, 14 глава, 5-6 стих. «И пошел Самсон с отцом своим и с матерью своей в Фимнафу. И когда подходили они к виноградникам фимнавским, вот молодой лев, рыкая, идет ему навстречу». Вот они встретились с проблемой. Ты понимаешь, когда ты встречаешься с голодным львом, это вопрос жизни и смерти.
Это большая проблема, это big problem. Кто понимает? Но удивительно, Самсон был не просто человек, он был Назарей. Он был Назарей, и он знал, что такое помазание, он знал, что такое голос ветра. Он знал, что такое голос духа. И смотрите, 6 стих говорит: «И сошел на него Дух Господень». Прочитайте это вместе со мной. Помазание на этих строках сегодня. Скажите: «И сошел на него Дух Господень». И он растерзал льва, как козленка. Если люди, если вы хотите быть сильными и преодолевать проблемы, развивайте свои отношения со Святым Духом. Пусть Святой Дух, как третья личность Божества, пусть Он не будет где-то в тени. Кто Он там? Где Он там витает? Где Он там дышит? Где Он там дует? Это должно быть понятно. И алгоритм очень простой. Ты просто приходишь, открываешься и говоришь: Дух Святой, я здесь. Я здесь. Дух Святой, я здесь. Говори, учи. Я смиряюсь. Просто. Я не знаю, сколько времени у тебя на это есть. Несколько минут в день. Но развивай свои отношения с Духом Святым. Развивай. Скажи кому-то: развивай свои отношения с Духом Святым. Потому что я увидел, что когда реальные проблемы приходят, для решения реальных проблем нужна реальная сила. И эта сила в Духе Божьем. Я не знаю, почему вы еще не сказали аминь. И сошел на него Дух Господень, и он растерзал льва, как козленка, а в руке у него ничего не было. И даже матери своей и отцу не сказал, что он сделал. Вот как преодолеваются проблемы. Помните, Библия дает нам всем обетование, говорит: вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Некоторые доктринаторы в церкви заявляют: что вы поете «Сойди на нас, Дух Святой»? Он уже сошел. Да правда, что ли? А что проблем так много в жизни? Если он у тебя уже прям сошел, если он на тебя сошел, пожалуйста, иди в дурку, выгони всех бесов оттуда, если ты такой сильный. Он уже сошел. Я знаю, да, в теории сошел. И я молюсь языками, да, и я чувствую силу, я чувствую дуновение. Но когда реальные проблемы приходят, я чувствую себя иногда бессильным. Я чувствую, что недостаточно помазания, недостаточно близости с Духом Святым, недостаточно, и некоторые люди обращаются ко мне, конфликты в семье, там болезнь какая-то, или какие-то финансовые проблемы, там у некоторых такие финансовые проблемы, как будто там не то, что лев, а там табун львов вышел на них и хочет их сожрать. И я чувствую, что а ты такой умный такой, он уже сошел. Я тебя поздравляю. Ты все получил. Но я не получил. И поэтому я собираюсь развивать свои отношения с ветром Духа Божьего. Аминь. Сколько прикидываться-то будем? 3,5 года начитались Евангелия и ходим такие, у тебя, знаете, как фазаны такие. Успокойтесь уже, люди. Мы еще ничего не знаем так, как должен знать. Только что-то начинается, что-то начинаем что-то понимать. Нет, конечно, нужно стоять на истине, конечно, не нужно исповедовать негативное. Знаю я все это.
Ну, когда 38,8, и у тебя неконтролируемая лихорадка, а я сейчас говорю исключительно о себе, тебе нужен голос ветра. И, кстати, когда у меня было 38,8 и неконтролируемая лихорадка, одна сестра, не буду называть ее имени, Лена Абрамова, присылает мне эфир с Викторией Шин. Присылает мне эфир и говорит, посмотри, может, подует. Я включил и смотрю, начал потеть. И от 38 оно упало, аллилуйя. Ну, надо сказать, что еще одновременно было молитвенное собрание, и там тоже голос ветра дул. Вообще обожаю наши молитвенные собрания. Всех, кто на них не ходит, отлучить до пришествия Господня. Скажи, Дух Святой, ну я же должен знать Тебя. Дорогие мои, где-то в середине 90-х годов появилась книга Бенни Хинна, она называлась «Доброе утро, Дух Святой», знаете? Я настолько хотел отношений с Духом Святым, что я эту книгу прочитал 15 раз подряд. 15 раз. Я уже читал абзац, и я знал, чем он закончится. Но я увидел, что так как у Бенни Хинна, у меня это не работает. Это индивидуально. Поэтому Иисус здесь мало что объясняет. Понимаете? Он говорит, вот если ты рожден, ты будешь это чувствовать, ты будешь это слышать. Ты будешь вдруг ощущать, что вот вроде было все сухо, а потом раз что-то повеяло, и раз ты действительно ощущаешь себя в Божьем присутствии. Вы знаете, это какая-то тайна нашего собрания, это тайна нашего прославления, это тайна нашей церкви. Я приходил сюда много раз разбитый, никакущий приходил. И недостоин был не выходить ни на кафедру, не называться ни пастором, ни христианином. Я просто чувствовал, что я разбит полностью. Я просто приходил сюда в послушании, как Иисус по обыкновению приходил в синагогу. И просто становился на первый ряд. И просто чувствовал, что один псалом, другой псалом, и на меня начинает дуть. И я воскресаю. Господи, дай побольше таких собраний России, а? Скажите аминь. Поэтому, когда нет естественных предпосылок решать проблему, когда нет естественных ресурсов для того, чтобы решать какие-то проблемы, переходи к сверхъестественным ресурсам Духа Святого. Развивай свои отношения с Духом Святым. Очень просто. Скажи, папа, ты обещал Духа Святого. Писание говорит, Он не мерою дает Духа Святого. Просто открываешься перед Ним в углу где-нибудь. И говоришь, Дух Святой, повей на меня. Дай поближе с тобой познакомиться. Дай мне опыт с Богом, дай мне опыт с Духом Святым. Я искренне желаю, чтобы на этой неделе у вас был хороший опыт с Духом Святым. Скажите аминь. Можете еще меня слышать? Смотрите, давайте в Деяния пойдем. В книгу Деяний, 9 глава, 17 стих. Скажи, Дух Святой, говори ко мне. Анания пошел и вошел в дом, и, возложив руки, сказал, брат Савл, Господь Иисус, явившийся тебе на пути, которым ты шел, послал меня, чтобы ты прозрел и исполнился Духа.
чтобы ты прозрел и исполнился Духа Святого. Нет, ты не просто должен прозреть, ты не просто должен принять исцеление. Ты должен исполниться Духом Святым. Послушайте, христианство – это религия Духа. Христианство – это религия пневма, это пневморелигия. Провозглашая пневморелигию. Ветрорелигию. Чтобы ты исполнился Духом Святым. А когда людям, особенно мужчинам, говоришь, ты исполняешься Духом Святым, такое сразу странное выражение лица. А что это? А это конкретный опыт с Богом, твой личный. Это твое личное переживание. Это то, когда ты понимаешь, в конце концов, что внутри тебя есть помазание. Оно истинно и не ложно, и оно учит тебя всему. Дочитаю. «И тотчас, как бы чешуя отпала от глаз его, и вдруг он прозрел, и, встав, крестился, и, приняв пищи, укрепился, и был Савл несколько дней с учениками в Дамаске». И 20 стих, он приступает немедля к своей миссии. Он немедля приступает к проповеди Евангелия и говорит: «И тотчас стал проповедовать в синагогах об Иисусе, что Он есть Сын Божий». И все слышавшие дивились и говорили: не тот ли это самый, который гнал в Иерусалиме призывающих имя Господне? Да и сюда затем пришел, чтобы вязать их и вести их первосвященниками. Видите, что? Полная перемена в его жизни произошла. Ну, просто полная перемена. Из-за голоса ветра. Люди, учитесь слышать и ловить ветер Духа Святого. Люди меня не понимают, когда я говорю о саранче. Знаете, Библия говорит, что саранча, у нее нет царя. У нее нет ни пастора, ни апостола, никого. У саранчи нет никакого царя. Но, говорит, выступает она вся стройно. Знаете, о чем это говорит? Потому что саранча знает, как поступать с ветром. Она перелетает из-за ветра. Исайя 59, 19. Можно уже играть тихонечко. Исайя 59, 19. Обетование Божье. «И убоятся имени Господа на западе, и славы Его на восходе солнца. И если враг придет, как река, дуновение Господа прогонит его». Дорогой мой друг, принимая обетование, дуновение – это не просто бриз вечерний, это не просто легкий ветерок. Дуновение Божье избавляет твою жизнь от врагов. Вспоминаем слово Дениса о правильном понимании слова «враг», да? Если враг придет, как река, дуновение. Вы представьте себе, река и дуновение. Выглядит как неравные силы, понимаете? Но Бог есть Дух. Аллилуйя. Поэтому, когда это дуновение, это сам Бог, это Его присутствие, это Его слава. Аллилуйя! Уу! Скажи: Дух Святой, научи меня. Поэтому это имеет действительно, да, это тайна, да, это, возможно, непостижимая тайна, но она имеет практический смысл. Мы, развивая отношения с Духом Святым, аллилуйя, мы так много можем решить на этой земле.
И я прочитаю вам только одно место Писания, последнее. Мы его читаем крайне редко. Я просто его прочитаю. Пусть при этом чтении ветер Духа веет на вас. Пусть приходит жажда общения с Духом. Пусть в наших сердцах рождается это поклонение в Духе и истине. Это написано в первом послании Иоанна Богослова, 5 глава, 5 стих. Скажи: готово сердце мое. Кто же побеждает мир, как не тот, кто верит, что Иисус – Божий Сын? Иисус Христос пришел через воду и кровь. Он пришел не только через воду, но через воду и кровь. И свидетель этому кто? Стих дайте. 6. И свидетель этому Дух, потому что Дух есть истина. Слышите? Иисус сказал: познайте истину, и истина сделает вас свободными от греха. А мы все терпим, как бы не согрешить. Мы все терпим, как бы не согрешить. Надо терпеть, но при этом терпении нужно развивать отношения с Духом истины. Потому что Дух есть истина. Это и есть отношения с Богом. Поэтому, дорогие, на этой неделе духовное вам задание. Попросите у Духа Святого опыта с Ним. Что такое поклоняться в Духе? Индивидуального опыта. Индивидуального опыта. Потому что люди, знаете, вот есть еще такой немножко перекос у нас. Я вот что-то пережил в Духе Святом и начинаю это так говорить, что все именно так должны переживать, как я. Но, увы, я заметил, что так не работает. Так не работает. Я хотел пережить так, как Дух Святой, как Бенни Хинн в свое время. Я 15 раз читал эту книгу, но я не пережил это так, как он. Я пережил это так, как я. Понимаете? И ты переживешь это так, как ты. Это твои индивидуальные отношения с Богом. Это ветер, который дует на тебя. Слышишь? И он благословляет тебя. Аминь. И этот ветер есть истина, ибо Дух есть истина. Аминь. Да поможет нам Господь. Давайте склоним голову и помолимся.